Добрый день! Сегодня 24 января 2019 года. После сильных морозов минус 20-22 градуса в нашей лисиной норе пошел дождь, как из ведра. И как всегда, у нас прибавляется много воды в нашей реке Неверсинг, нашей Акбуре замечательной. Пасмурный день, только что кончился дождь. И я смог выйти поснимать эту красоту. Посмотрите опять на нашу речку Акбуру Неверсинг, что в переводе на русский язык означает «никогда не думал». И эту прелесть я снимаю практически 4-5 раз в год. И сегодня тоже. Красота! Представляете, сколько форели и салмона и гольца сейчас в этой воде. Хоть ставь сети, но, к сожалению, в Соединенных Штатах Америки сети ставить нельзя, можно ловить только удочкой. Пойду поставлю удочку. Да. Красота? Еще какая. Вам нравится. И мне тоже нравится. Красота. Вот это наша Акбура. Небо пасмурное, чуть-чуть с голубизной. Где-то небольшие просветы есть. Я думаю, завтра будет хорошая погода. Еще раз вернусь. Снег, конечно, залило водой, а был по пояс снег. А сейчас этот ливень растопил. Месяц тому назад у нас была гроза. Гроза зимняя. Это было в декабре месяце. И там голубое небо просматривается. Ну, здорово. А как шумит она? Это дача нашего зубного врача Большого театра Советского Союза Юрия Львовича Каплан. Они приезжают на выходные. Ему уже 84 года. Полон сил и энергии. И до сегодняшнего дня он еще лечит зубы. Пройдусь немножечко по этой территории, покажу вам эту красоту. Вот там стоит моя машина. Лисиная нора находится в Кастильских горах. 2 часа от Нью-Йорка, от сердца Нью-Йорка, это Манхэттен. Это моя машина, Toyota Sequoia. Я вам не скажу, какого года, но она уже не новая, но еще в новейшем состоянии. Toyota Sequoia 2003 года. Да-да, 2003 года. Ну и как? Нравится? Вездеход. Я ее очень люблю. Практически новая. Ну хорошо, мы еще увидимся, обязательно встретимся. До встречи!